Всем привет! Самые внимательно, наверное, уже заметили, что я опять в новом помещении. Так вышло, что пришлось опять переехать. Сильно не смейтесь. Но тому есть причина. В нашей мастерской новый питомец. Вот он стоит рядом со мной. Это Reismus SR610 нашего отечественного завода «Красный металлист» шириной строгания 63 сантиметра. То есть понимаете, да, что поставив такую махину в мастерскую площадью 15 квадратных метров, там больше ничего не вместится. Поэтому как получилось, так получилось. Ну, в общем-то, я даже доволен и нашим новым питомцем, и большой мастерской. Это очень приятно. Немножко поизучал славную историю завода «Красный металлист». Располагался он в Ставрополе. Выпустил много хорошей и качественной техники. Почему выпустил? Ну, как понимаете, что сейчас завода нет. По-моему, в 2011 году его обанкротили. Ну и попробуйте угадать, что сейчас на его месте. Правильно, на его месте сейчас торговый центр. Станок вроде как 89-го года выпуска, до сих пор в идеальном состоянии, до сих пор прекрасно работает. Единственное, что при внешнем осмотре видно, что ножи убитые, тупые, но сейчас вот все равно его попробуем и продемонстрируем, как этот станок работает. Да, уникальность этого станка еще в том, что у него есть, кроме двух верхних подающих вальцов, еще есть нижние вальцы. Насколько я знаю, до сих пор в мире никто еще не выпускает рейсмусы с нижними подающими вальцами. Обычно ровный стол и верхние подающие вальцы. То есть вот единственный в своем роде он. Так, ну все, смотрим сейчас, как работает этот станок, и кое-что попробую прокомментировать. Я думаю, что всем известно, что прежде чем пропустить заготовку через рейсмусовый станок, необходимо одну сторону выровнять на фуганке, получить базовую плоскость. Но так как у нас нет фуганка соответствующей ширины, поэтому будем использовать альтернативный вариант. В
качестве базовой плоскости будем использовать лист USB, на который положим наш слэп. Чтобы слэп не съехал с листа USB, крепим его с помощью двухстороннего скотча. А в местах неплотного примыкания слэба к USB прокладываем прокладки различной толщины, чтобы подающие валы рейсмуса не прогнули слэп.
Получилось достаточно неплохо. В общем-то, этот вариант достаточно работоспособен. Единственное, что я думаю, вместо листа USB использовать что-то пожестче, например, фанеру. Есть кое-какие отклонения, как мы выяснили чуть позже, причина была в неправильно заточенных ножах. Там настолько все плохо, что смысла что-либо с ними пытаться делать нет. Проще приобрести новый комплект. А в остальном станком мы очень довольны. Надеюсь, он еще долго нам прослужит верой и правдой.